Стучит, гремит, на порог ступает, двери открывает. Давайте посмотрим, что и кто торопится к вам сегодня. Итак, ну и в ближайший период времени стучит. Девушки, букет. Ну, в любом случае, это приятные новости. Стучит, гремит, письмо. На порог вступает. Сейчас расскажу. Так, и двери открывает. Ну, смотрите, двери открывает медведь, скорее всего, мужчина. И известия тоже у многих будут именно от него. Стучит букет, кольцо, башня. Башня какая-то закрытая ситуация, то есть когда вы долго что-то не могли решить. Это не Таро, это Ленорман. Ленорман наоборот. Башня — это устойчивая ситуация, никаких разрушений, наоборот. Такое мощное, стойкое, длительное. То есть какая-то ситуация, да, вот. И наконец-то решится, наконец-то что-то сдвинется с места. Ну, например, да, вы что-то пытались начать, открыть, задумали там план какой-то в делах, в работе, в отношениях, это могут быть какие-то совместные планы. Ну и вот никак не удавалось. Ну и здесь букет и ключ — это решение вопроса, да, букет — это приятные известия, и ключ — это решение вопроса, то есть открытие закрытых дверей, да. Дальше гремит, вот оно у вас письмо к вам в дом, да, то есть письмо для вас. Вот, письмо, скорее всего, от важного вам человека, потому что аист — это гнездо, да, это семья, это род, это, ну, опять-таки, дом — это тоже. Да, то есть это может быть от любимого человека, от родных, от близких, да, от дорогих вам людей. Вот, но здесь у нас, да, вот аркан медведь. Это может быть письмо и от мужчины. Причем письмо, скорее всего, приятного содержания, потому что аисты тоже несут в себе, да, приятные новости. Дальше у нас идет лилия и кольцо. И вот здесь вот коса, не пугаемся. Коса — это опять-таки завершение какого-то... знаете, вот как проекта, да, или какой-то ситуации, учитывая, что здесь у вас башня, что-то вот не двигалось с места. Вот бывает такое, что-то надумала, оно с места не движется. Вот просто, знаете, вот как заложник каких-то обстоятельств, вот никак не можешь, да, вот что-то надо сделать, а никак не получается. И вот коса — это наконец-то, когда что-то двигается тоже с места, потому что коса — это как итог, да, все. Что-то доделал, завершил, можно собрать урожай и двигаться дальше. То есть завершение чего-то. Вот. И здесь у вас идет вот известие, да, от приятного вам человека, от любимого, может быть, мужчины, медведь. Да, здесь у нас идут лилии. И планы на будущее, то есть завершится какой-то период сложный для вас, и вы сможете планировать с ним далее, да, вот строить планы на будущее, двигаться, да, как двигаться вперед, да. Вот смотрите, здесь может быть разговор, объясниться, может быть для кого-то выяснить отношения, помириться, да, потому что были какие-то недосказанности, книга, да, были какие-то моменты, да, вот тучи, да, то есть была какая-то, как вам казалось, может быть, хитрость, то есть, знаете, когда человек как что-то не договаривает, а возможно, ему нечего просто было вам сказать, потому что он не мог ответить на ваши вопросы, потому что и сам не знал, да, что там да как там. Но вот это выходит уже из тени, да, тучи уходят, выходит солнце, будет разговор, будет возможность объясниться, да, и обсудить важные для вас моменты, из-за которых вы переживали, да, и сделать какой-то выбор. Да, ну и всадник, да, действительно новости, вот он, мужчина, уже стучатся к вам от него в двери.